Здравствуйте, я выбрал планшет. Этот планшет называется The New iPad, или просто iPad 3. Это первый планшет от Apple с Retina дисплеем. И сейчас я поделюсь с вами всеми плюсами и минусами данного планшета. Давайте обратим внимание на чехол. Это чехол от Apple, сделанный специально для iPad 2 и iPad 3. Когда я выбирал чехол, я думал, что чехол от Apple будет лучше, чем чехлы от других производителей. Так как в других чехлах может не совпадать вырез для камеры или еще чего-либо. Теперь поговорим о планшете. Задняя часть планшета сделана из алюминия. И на алюминии не остается отпечатков пальцев. Благодаря тому, что алюминиевая вставка обволакивает стенки планшета, при падении обычно планшет падает на один из углов. При падении весь удар берет на себя алюминий, и стекло не трескается. На передней части планшета установлено стекло. К сожалению, это стекло пачкается, и остаются отпечатки от пальцев. Так что при покупке планшета лучше сразу купить себе пленку. На этом планшете установлен Retina дисплей. У него есть как плюсы, так и минусы. Начнем с плюсов. На этом дисплее очень хорошая картинка и цветопередача. Но есть также и минусы. Минус в том, что планшет из-за экрана очень сильно греется, и держать его становится не так удобно. Но если только когда холодно, то можно согреться. Также в этом планшете хорошая камера. Как задняя, так и фронтальная. В двух этих камерах есть автофокус.